Ну, закончился четвертый тур. Не прошел он, естественно, без не, можно сказать, незамеченным, но как все. Но, на жаль, есть такие неприятные моменты. Вот, и мы решили после игры немножко поговорить с тренерами сборной Харьковской области. И, и как и обещали зададим им вопросы, некоторые пару вопросов, буквально, которые задали нормальные вопросы, адекватные, которые задали наши зрители, которые следят за развитием водного пола. Ну, двумя словами про вообще сам тур. Естественно, однозначно, он не был таким эмоциональным, как в Харькове. Что вкратце вас подтолкнуло на такое? Особенно, если брать игру Львов, Львов Сбирно-Харкской области. Если напомнить ситуацию, которая случилась в Харькове, то мы были не согласны с решением Федерации, на которое не были приглашены ни играющие тренера, ни играющих команд. В той ситуации, которая случилась в Харькове, это Динамо Львов, тренер шведов сборной Харьковской области Яков Не был приглашен э, виновник того инцидента. Не было ни звонков, которые могли бы там как-то прояснить, объяснить нам ситуацию, позицию э, федерации в этой ситуации. Мы пытались достучаться до президента, пытались, как вам сказать, привлечь внимание президента к этой ситуации, что не совсем верное решение было принято. Там, где обсуждалось здесь представители Харькова все, но зато присутствовали представители львовской команды. Мы не услышали реакции львовского клуба на эту ситуацию. Поэтому мы решили привлечь к этому моменту внимание именно таким способом. Это где-то, я так понимаю, уже крик помощи, потому что ни письма, ничего тут в этом плане, ну, как говорится, никакого значения не имеют. На будущее, на будущее, потому что мы очень э, наше желание, чтобы в водном поле, сколько бы у нас не участвовал команд, прежде всего главенствовал закон. И, э, скажем так учитывались мнения всех сторон какого-либо инцидента. Если он прописан в регламенте, пусть разбираются судьи согласно нашего закона, по которому мы играем. Если он не прописан, а там есть ссылка, все предусмотреть нельзя. То мы обратили внимание на то, что там, где две стороны участвуют, должно быть и представительство с двух сторон, а не решение с одной стороны разобравшей ситуации, не то что не разобравшись, в этой ситуации прекрасно разобрались все. Но ни Харьковскую федерацию не спросили о решении, ни руководство Харьковской команды. Вот таким демаршем мы хотели привлечь внимание, чтобы таких ситуаций больше не было. Ну, могу сказать, что длительные разговоры с президентом обнадеживают, что... Он, он, да, он понимает, что ситуация была заштатная. И он, я с ним долго разговаривал, он согласен, что таких ситуаций надо избегать. Хотя бы все, что мы можем предвидеть, нужно вынести на бумагу за подписью э, Министерства молодежи и спорта до Федерации, чтобы как можно меньше было ситуаций, которые у нас не оговорены в регламенте. Ну и хотелось бы, конечно, чтобы все судейские, вернее, игровые баталии заканчивались на игровом поле и ни в коем случае не переносились на решение в Киев на тех людей, которые в принципе вживую этот инцидент не видели. Второму тренеру Сергею Соляру За ним вопрос. Это уже не от меня. Это мы, то, как я и говорил, пару вопросов мы выбрали именно с группы, с двух групп. Ватерпола Украина, Ватерпола Украина. Вот. Но один из вопросов, он такой уже более нейтральный, как на ваш взгляд, сыграла команда. Второй, второй, состав команды. Ну, наверное, все видели, что особенно это относится к первой игре. Ну и, естественно, вообще. Ну, на мой взгляд, второй состав сыграл не так, как нам хотелось. Значит, есть и ребята, которые после болезни, это Остапенко, Саша пришел. Конечно, пробел у него в практике большой. Он не восстановился еще, как бы, ну, своим демаршем мы, как бы, хотели показать наше отношение к этому. И для того, чтобы не снимать команды соревнований вообще, как, как мы хотели сначала. Мы решили выставить тот состав, который должен готовиться на чемпионат Европы. И который будет играть в ближайшем будущем, это в мае месяце, так я понимаю да. или нет. И чтобы они приобрели практику игровую и сыграны к этому чемпионату. Ясно. Спасибо. Ну, вот еще пару вопросов. Вот это Сергей Валентинович. Как повлияет ваш протест, ну это был на следующий день, поэтому пишут, во вчерашней игре со Львовым на сложившуюся ситуацию и решение по дисквалификации Алексеева на два тура? Спасибо за ответ. Я не знаю, как отреагирует федерация, скорее всего изменений не будет, но во всяком случае вот в телефонном режиме президент согласился с нашими доводами, что на будущее такие инциденты должны заканчиваться. За судейским столом на бумаге, они все должны быть вынесены. И мы постараемся сделать дополнение к регламенту и учесть все возможные варианты, которые могут возникнуть, чтобы судья, руководствуясь тем законом, который у нас называется регламентом, проводя соревнования, уже не обращался за помощью вышестоящей инстанции чтобы все случился, инцидент ЧП, какое-то недоразумение. У нас есть регламент, мы рассмотрели вопрос, главный судья принял решение, и все, инцидент исчерпан. Но я надеюсь, что таких и демаршей и с нашей стороны, и со стороны игроков, я надеюсь, они не возникнут больше. Надеемся. Так то же самое. И вот еще такой вопрос. Как повлияет ваше решение на эмоциональное состояние игроков? Решил кто-то завершить карьеру? Ну, я так понял, что это связано с одним случаем. Я думаю, что никто у нас заканчивать не будет. Мы будем дальше тренироваться, играть. И как бы ну, предыдущий ответ хочу добавить, Ирина что мы послали, наша федерация послала письмо в федерацию, но пока мы ответа не получили. Я думаю, что наша федерация Харьковской области получит ответ все-таки от федерации. Ну, играть мы будем и будем настраивать ребят на самое, что ни на есть принципиальный. Я могу поэтому просто добавить, что в принципе чемпионат Украины больше, скорее всего, это все-таки любительский уровень. И это так и есть. Большинство ребят работают, учатся. И если мы имеем в виду профессиональные отношения, двухразовый режим, отдых, восстановление между тренировками и высочайший уровень мастерства, то э, возможности наши не позволяют поддерживать спортсмена вот в этом профессиональном состоянии. Да, это, скорее всего, любительский уровень. Поэтому кто из них примет решение э, меньше, скажем так, уделять внимание водному полу? и заняться более серьезной работой, это мы всегда к этому должны быть готовы. Поэтому, даже иногда ущемляя первый состав, мы подолгу задерживаем не в принципиальных играх второй состав, потому что знаем, что завтра кто-то может найти хорошую работу и уйти, и мы должны быть к этому готовы. То бишь, вы уже сегодня готовите резерв, и молодежь на завтра. Это наша принципиальная позиция на протяжении с тех пор, как команда Харьковской области лишилась финансовой помощи такого магната, как, вернее, такой крупной организации, как Безюдовский мясокомбинат. Мы еще, скажем, еще когда существовала поддержка с той стороны, мы уже думали о том, что придет время, когда надо будет заменить опытных зайцев, венгера или и там много можно перечислять игроков молодыми. Своими вот это воспитанниками. своими воспитанниками. Это состоялось в прошлом году, мы как говорится, доказали, что мы на правильном пути. И мы продолжаем работать. Не все года удачные, не, не каждый возраст дает нам игроков, которые могут играть за взрослую команду сборной Харьковской области. Ну, все тренера прилагают все усилия. И Гудин, и Смеркость, и надежде и Погребнят, и все остальное. Спасибо. И ну, по сути дела еще есть несколько вопросов, но они все, в принципе, однотипные, ну, не однотипные на одну и ту же тему, поэтому этих три вопроса в один уже объединю и прочитаю один. Уверен, что ребята из Харькова играли, ждали эту игру, чтобы, чтобы обычным для себя способом все доказать. Вопрос, к чему был весь этот димаш и было ли это совместное решение? Это решение было, мы собирали федерацию в Харьковской области, этот вопрос был вынесен там. Ребята, конечно, были против того, чтобы мы так поступили, но как бы федерация решила, и мы не могли сделать это против федерации. Ясно, мы услышали более подробные все ответы на, то, на ответы наших зрителей, читателей. И вкратце уже ну, подведите итоги вообще этого тура. И остался ли какой-то позитив, что-то естественно, что получилось, что не получилось, и планы уже на, если, если это не секрет, на будущие туры. Ну что, вот если в прошлом году, когда мы выиграли чемпионат, у нас игры и с Киевской областью, и с Одесской областью, и с ХПИ часто вызывали нервозность и у тренерского состава. То есть не было какого-то понимания у ребят, что все игры нужно играть в полную силу, то вот этот в этом чемпионате таких, скажем так, не очень серьезных отношений со стороны ребят мы уже не видим. То есть Старше первый состав выходит, и, несмотря на соперника, старается выложиться, забить, сделать задел в голах. Это радует. То есть появилось какое-то более-менее отношение, которое можно как тренерам можно прогнозировать. То, чего в прошлых чемпионатах, я скажу, не доставал. Мы часто нервничали, даже второстепенных играх. Мы их выигрывали, но невразумительно на последних минутах, последних периодах. Сейчас мы это или переросли, или... Не знаю, или команда немножко добавила по отношению к другим сборным областей. И последние такие они короткие вопросы, но, но очень серьезные, я считаю. Уже третий тур подряд, ну, на играх мы не видим главного тренера, который обязан просматривать игроков в национальную сборную. На ваше мнение, как это? В телефонном режиме я разговаривал с ним перед... Да, да, в телефонном режиме, потому что, чтобы увидеться, он должен был приехать сюда. Или мы должны ехать решать какие-то вопросы в Киев. Это все довольно сложно. А в телефонном режиме у Федерации нет денег. А комитет Министерства молодежи, по не всегда это финансирует. Вот его ответ, который мы услышали. Да, хотелось бы, но выход есть такой э, ватерпольный регион как Мариуполь э, вполне может, э, скажем так, определить федерация может определить представителя Мариуполя, который может являться э, делегатом, если мы говорим о контроле за исполнением э, правил и за, э, скажем так, за контролем работы судей. Вот. А если брать э, приезд. Валерия Михайловича, как не сборной на просмотр игроков. Да, конечно, он должен присутствовать, но пусть федерация изыскивает пути, чтобы оплатить ему присутствие на всех турах. Конечно, надо рассматривать здесь, потому что и Мариуполь считает себя немножко обиженным в плане представительства в командах. В Харькове с этим все нормально. Все, кто мог бы помочь сборной, они учтены и принимают участие на сборах. Другое дело, что кто из них в каком состоянии находится и на кого можно положиться в конкретный момент, ну решать тренеру сборной. Ну для этого он как минимум должен быть, э, как минимум должен быть на туре, хотя бы как минимум должен увидеть э, несколько игр. Ваше мнение. Да, это, к сожалению, большой пробел в нашем водном поле, что тренер вот весь чемпионат, который прошел, ни разу мы его не видели на туре. И я считаю, что это, конечно, его недоработка, потому что он не видит игроков. А то, что было раньше, это было раньше. А сейчас многие ребята растут, другие, наоборот, как бы уже им не интересно, они не тренируются или что-то такое. А он этого не видит. А со слов тренеров, ну, один тренер может правду сказать, а другой может слукавить. И что получается в данной ситуации? Мы ну, пришли к выводу, что однозначно главный тренер на не так уж у нас сейчас идут и туры, это где-то раз в месяц, а то и раз в два месяца с перерывами. И, ну, небольшие это деньги стоят даже на сегодняшний день по меркам Украины, чтобы главный, главный тренер национальной сборной присутствовал на двух основных играх. Есть и в том же Мариуполе сейчас есть кандидаты, подрастают и неплохие игроки. И если на них не смотреть, если идти таким узким багажом, что-то то играть, решать состав сборной в телефонном режиме, ну, конечно, далеко мы не уедем никогда. Вот. Ну и еще последнее, вот это уже от себя. Мне казалось бы, что эту всю ситуацию можно было разрешить даже сейчас здесь, если бы своим волевым решением вот приехал бы и государственный тренер Лисун Виталий, и президент Федерации Кучеренко, и главный тренер, и тем более здесь, и Белевцова можно, можно было вызвать. Это председатель всей связи коллегии, высоким главный судья здесь. И, наверное, все-таки можно было бы здесь, все-таки здесь все болеют полы, однозначно все только за его развитие. И какой-то посидеть час-два, тем более тут в бассейне позволяет такие помещения, и обсудить этот вопрос. Можно было так сделать? Знаете, вот последний разговор с Кучеренко, он на это и надеялся, что мы приедем сюда, поставим точку. Но если вы обратили внимание, что на данном турнире даже просто количество судей не хватило. То есть, в принципе, да, наверное, на, кстати, заметим, что судьи вызываются за средств команд. Мы получаем квитанции, вносим деньги, и судьи отслуживают наши игры, наш чемпионат. И в данной ситуации, конечно, мы сдали деньги, которые позволяли бы приехать, если уже не нашли достаточно... Ну, по уважительным причинам, например, проходит чемпионат женщин параллельно, то есть не мог приехать судья международной категории гончаров из-за работы не может приехать Капинус. Вот. Судья международной категории Кастанда сейчас является тренером команды Мариуполя. То есть у нас есть объективные причины, по которым нет лучших судейских кадров на этом чемпионате. Но так если мы не можем, мы сдали достаточное количество денег, почему нельзя было правильно вы говорите, пригласить сюда за в качестве допустим, представителей, и посмотреть, и решить. Да, на это нужна добрая воля. На это нужна добрая воля. Порядок надо наводить. Мы не ожидали, что будет случиться ситуация как такая, как это произошла в Харькове. Но сейчас, когда она случилась, конечно, нужно на будущее приложить максимум усилий, чтобы этой ситуации избежать. Игры между Мариуполем и Харьковским политехническим институтом МТУ ХПИ. Очень напряженные между Харьковской сборной Харьковской области и Динамо Львов. Самого высокого накала. Мы не, берем уровень игроков. Но по эмоциям, которые присутствуют, здесь нужна рука опытных судей. Взгляд, я бы так сказал, опытных судей. И тем более, все это должно быть под, по правилам, я бы так сказал. Да, могли бы мы, наверное, все-таки увидеть здесь и Завизиона, и Белевцова, и оговорить вот те моменты, которые выносит Харьков на обсуждение. Я хотел бы добавить к этому вопросу то, что Игорь Зинкевич подал бумагу о том, чтобы нам предоставили отчет о тех деньгах, которые мы внесли до того. Значит, в очередной раз мы ничего не получили, но в тех документах, которые нам дали, там есть один пункт, который озвучивает федерация. Это оплата главного тренера на приезд, на просмотр игроков. Ну а где этот тренер, если там есть такой пункт, но ну, ни разу мы его не видим. Значит, все правильно, значит, не такие уж это, тем более это и прописано, значит, ну, мы однозначно все пришли к одному мнению, что, ну, должны быть здесь представители и главный тренер. Это, и я уверен, так как здесь мы все в одной тарелке, в одной чашке находимся и болеем за одно наше дело, за наш вид спорта. И я считаю, что в очередную ошибку, ну, это уже такое, от себя немножко говорю, федерация допустила, потому что можно было бы и здесь даже собрать тренеров и за час до игры за два часа и уже в таком экстренном порядке в в таком порядке найти ну общее понимание ну наверное по старой железной дороге едет едет наша федерация потому что как это все годы было кто-то пишет письмо но ну, на это письмо просто или не, не, ну просто нет никакой реакции и оно на этом и проблема на этом вся исчерпывается но на этот раз не так получилось и на мою на мою думку это и было вот этим не так демаршем, как и многие демарш говорят. Я это название не димарш, я назвал это криком, потому что уже реально что-то надо делать. Потому что если президент за 17 лет устал ездить на такие расстояния, ну, наверное, он много сделал, он так говорит, если он что-то сделал. Вот. Но тогда надо искать нового президента, но год только, только начался новый его, четвертый цикл. И поэтому не знаю, как мы будем жить дальше. Но то, что этот вопрос можно было бы решить здесь, и мы бы миллионам сейчас уже не десяткам зрителей, которые приходят сюда, а можно сказать, во всем мире мы сейчас и наши игры в онлайне показываем в интернете, значит, в любой точке мира можно ее посмотреть. Миллионам зрителям, отсюда нашим бывшим украинцам или украинцам, которые живут в других частях мира, могли бы эти игры подарить, эмоциям. Но это, к сожалению, не произошло. И уже не будем заканчивать на такой позитивной ноте. Вот, и все-таки надеемся, что сделает Федерация правильное решение. Сделает правильные выводы по поводу той дисквалификации, которую она сделала. Все, вот я сегодня задал вопрос судье международной категории, потому что я сам судья, но до конца этот пункт не, знаю, не знал. В Европе в Леновских правилах это за грубую игру от года и от, от одного до трех лет дисквалификации. Плюс еще и финансовые денежные штрафы. Поэтому, поэтому хорошо, где-то раз федерация федерации не слышит по-человечески, наверное, где-то вот таким путем, не самым популярным, мы, команда сборных Аркс области, пришла к такому, к такому решению. Наверное, оно имеет право на жизнь, и если вот так не говорить, конечно, мы еще много лет можем топтаться, а в результате наш уровень будет все ниже и ниже. Мы уже начали проверить и Израиль, и Польша. Вот, и в одной реально зайдет в тупик. Поэтому все тренеры, я знаю, не хотят этого. И поэтому я, я где-то не, не являюсь сторонником таких мер. Вот, э, но поддержал тоже ваше решение и поддерживаю. И, и имею такую надежду, что этот вопрос решится. Но когда и как, мы это увидим в ближайшее время. На, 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 по окончанию ваши пару слов. Я хочу добавить, что если федерация на наши вопросы, которые мы послали от нашей федерации, не будет никакого решения, то мы на этом не остановимся. Это наша принципиальная позиция федерации. И мы будем бороться до того, ну я не знаю до какого момента, но постараемся, чтобы все было принято в рамках нашего регламента и как это положено сделать я могу сказать что письмо от федерации харьковской было послано буквально накануне чемпионата президент был на в начать да, да накануне этого тура и президент его возможности ознакомиться еще не имел посмотрим его реакцию на наши, на наше письмо в понедельник вторник чем это все закончится ну, на этом мы услышали мнение двух тренеров, потому что произошло на этом туре. Надеемся, что все-таки федерация услышит. Все-таки это голоса очень авторитетных людей. Это, это, это зависит наш чемпионат, как он пойдет дальше, в каком русле, в правильном или нет. Вот. На этом мы поблагодарим наших тренеров и Сергея Колточихина, и Сергея Столярова за такое детальное интервью. И с вами прощаемся. С вами был Вадим Скурат у спорта международного класса. И хочем вам напомнить, что следующий пятый тур э, пройдет в Харькове с 26 по 28 апреля. Вам большое всем спасибо зрителям, что вы нас слушали, были с нами. На этом до свидания. Всем пока.